Брахицефалический синдром или мой питомец храпит. Привет, в эфире Ветокулист и его блог ветеринара. Все видео в доступе в YouTube, а теперь и в Яндекс.Дзен, ссылка в описании. Частичная обструкция верхних дыхательных путей по причине нарушений, таких как сужение ноздрей, удлинение мягкого неба, уменьшение просвета трахеи – все это особенности таких пород, как английский или французский бульдог, пекинес, мопс. Сужение ноздрей вызывает определенные трудности при прохождении воздуха через нос. Удлиненное мягкое небо накладывается на голосовую щель и также затрудняет дыхание. Сопровождают такие симптомы, как свистящее дыхание, храп, кашель, непереносимость нагрузок. Не подумайте, что я хочу отговорить вас, если вы планируете завести себе питомца данных пород. Лечение ведь существует и зависит от степени развития клинических признаков. В отсутствии признаков лечение не проводится. При нарастании признаков затруднения дыхания проводится хирургическая коррекция, а это резекция крыльев носа, укорочение мягкого неба.